Норм темп? Они не были быстрее вас, я не знаю, То самое? нормальный человек вроде. Вот это терпение, у нас когда все на Темно-оранжевый закат на фоне потресканных домов. Ты так хотела рассказать ему, насколько тяжело. Ты так хотела показать ему прокуренный балкон. У тебя слезы на глазах, у него целый горизонт. Не плачь, прошу, я тоже не выложу